Всем приветики! Наконец-то я получила долгожданную колоду Таро у камина. Почему долгожданную? Потому что я ее предзаказала тогда, когда она еще была в процессе издания. На нее я случайно наткнулась, когда бороздила просторы ВКонтакте. Увидела случайно группу, и там как аватарка была карта данной колоды, по-моему, да не по-моему, а точно дама жезлов. Эта карта меня заинтересовала, там была очень красивая дама жезлов. Я вступила в эту группу, узнала про колоду и сразу же поспешила ее заказать. Кстати, моя кошечка Сфинкс уже начала ее распаковывать. Она прям ее взяла вот так вот зубами и подняла. Вообще обалдеть. Не кошка, а какой-то Геракл. В общем, вот, немножко на эту вот коробочку зубками цокнула. Но зато с почином, так сказать. Кошке колода понравилась. Очень красивая коробка. Камин, огонь. Вообще люблю смотреть на огонь в камине. Очень мне нравится вообще такое зрелище, когда в камине горит огонь, или в печи в русской смотреть. Вообще красотища. Ну что ж, смотрим, что тут у нас. Ах, какая красота! Какие хорошие по качеству карты. Колесо фортуны. Видали? Вот вывалилось мне сюда колесо фортуны. Хороший знак, по всей вероятности. Вот. Смотрите, карты такие ламинированные. Очень такие плотные, прочные. Хороший картон. Вообще, колода суперская. Значит, колесо фортуны у нас здесь. Ну что же. Да, кстати, самое главное не сказала, что колода авторская. 3 замечательных таролога ее создали, воплотили свои идеи в образ этой колоды. Да, смотрите, как хорошо, как качественно, классно прорисована карта колесо фортуны. Обалдеть вообще, конечно. Так, поехали. Дальше у нас двоечка жезлов. Вот такая красивая троечка жезлов. Пробежимся по всем картам. Семерочка жезлов. Самооборона какая-то здесь. Восьмерочка. Девяточка. Десяточка. Рыцарь жезлов. Вот, собственно, сама королева жезлов, на кою я позарилась. О, какая красотка. Король жезлов. Дальше кубки пошли. Замечательная четверка кубков здесь. Очень красивый фон у кубков. Жезлы. Туз жезлов. Паж жезлов. Залез в кубки. Ну ладно, ничего страшного. Энергетика у колоды потрясающая.
Красотища. И карты. Вот это мне понравилось. Двоечка мечей тоже очень классная вообще. Фон моря, спокойствие. Шестерка мечей. Семерка мечей. Мечи пошли. Кстати, карты даже не слипшиеся. Такая вот дама мечей офигенская. Король мечей. Туз пентаклей классный. Вообще все карты очень классные. Кстати, даже не склеившиеся. Все отделяются. В общем-то, классная четверка пентаклей. Изображен здесь скупщик, скряга. Пятерка пентаклей замечательно описывает, так сказать, значение карты. Здесь тоже подарочки. Семерка пентаклей, восьмерка пентаклей, девяточка, десяточка. Нравится мне здесь королева пентаклей. Прям вся вот это величие этой карты, роскошь, богатство, любовь к еде вкусной, дорогой. Шут у нас такой классный. Здесь такая дамочка собирается в путь, дорогу с собачкой. Маг здесь такой солидный. Императрица. Жрица интересная. Император. Иерофант. Влюбленные. Сила. Правосудие. Смерть. Висельник. Интересная здесь карта. Умеренность. Звезда пленительного счастья. Дьявол, искусник. Солнце. Колесница мне очень здесь нравится. Отшельник. Суд. Луна. Башня. И мир. В общем-то, колоды я довольна, в восторге, очень мне понравилось. Мешается, тасуется замечательно. Посмотрим. Совет от высших сил, что она нам подскажет. Совет от высших сил. О как! Маг, замечательная карта. Действуйте, магичьте, фиячьте. Так что все получится. Замечательная карта. Посмотрим карту энергетики колоды. Дьявол-искуситель. Правильно, колода очень такая искушающая, заманивающая. Я на нее искусилась, можно так сказать, и позарилась, и приобрела. Всем всех благ, ставим лайк и подписываемся на канал. Для тех, кто хочет приобрести данную колоду, переходите по ссылке ВКонтакте. Спасибо, до свидания.